Я слышу эту музыку войны. В разрывах бомб и скрежете металла. В оркестре пушками звучат басы. Им пулемет солирует сначала. И скрипками осколки зазвучат. И барабанной дробью пули лупят. И в унисон сердца солдат стучат. И крики «Ура!» весь мир разбудят. И этот реквием войны звучит. И режет по-живому перепонки. И кровь ручьями по щекам скользит. И разрывает струны нервов тонких. И стаи белых ангелов кружат над красными цветущими полями. На них солдаты будто мирно спят, укрытые от маков лепестками. Я слышу эту музыку войны, когда звучит орган ракетных залпов, и мины распеваются вдали, срывая с рощ листву зеленых скальпов, и птицы прочь испуганно летят, разносят крик тревожный по планете, и пули у висков солдат свистят, а на войне сидеют даже дети. И этот реквием войны звучит, и режет по-живому перепонки, и кровь ручьями по щекам скользит, и разрывает струны нервов тонких, и стаи белых ангелов кружат над красными цветущими полями, на них солдаты будто мирно спят, укрытые от маков лепестками.